на меня смотрят, а я камера. Но уже прозвучала команда «Корабль к бою по ходу приготовить», поэтому надо быстренько подняться на борт. Так, все, любимый. Подъем трапа. Сыграна команда «Аврал». Цинзин, цинзин, цинзин. Идет швартовка. Из-за того, что носом к берегу швартуются только баковые. Да, если что надо. Зеркалок всегда. Все, сейчас запуск двигателя. 4 газотурбинных. Так. Турбины запущены. По-моему, это нерпы. Не пойму. Ладно, может быть, она просто лежит? Ой, не успел приблизить. И даже тут это все. Как видно, движок запустили, она это засуетилась. Мы покидаем этот прекрасный берег. Просто прекрасный. И снова в море. Лестницу убирали. Нет, нет, только что было. Я прям вынырнул побольше, но так все равно плохо не Ну, Славуля, а что не позвать? А чего я вас зову? Крикнул бы. Мама, потереть мне полотенчик голос. Да, этот красивый, прекрасный берег. Быстро отплыли-то. И уходим в море. У меня расческа с собой на есть. небо, посмотри, небо пополам. Небо пополам. Смотри, видите, вот где солнце, где солнце. Ага. Прям справа темное, слева светлое. И мы покидаем этот берег. Красивый, прекрасный. Да, как это вечно. Она вышла уже, А, сейчас будет понадобиться. Да. Кидаем этих туристов. Скажут, ну вот, теперь можно наконец остаться одним. Выводим движки на обороты крейсерского хода. И вперед. Платьишки. Снова руль. Красивые скалистые горы. Да, вот здесь вот действительно скалистые горы. Скалы. Не помню. Вот он такой берег. Ладно, увидеть, что там хочешь. За ней не пугаться. Это мы, оказывается, вот эту вот гору прошли насквозь. И вот мы были вот в том туннеле. А я его даже и не видел. Когда мы сюда, когда были в Кубрике. Вот здесь вот мы гуляли. Вот он, туннель. А вот здесь, значит, где-то паровоз. Вот там дальше.
общем, вот здесь вот мы гуляли, вот так вот прошли за туннель и обратно. Сейчас, может, и паровоз будет видно. А вон тоннель, через который мы прошли. Туннели, скалы. Да, теперь места становятся знакомыми. И там эта речка, там долина. Где-то там паровоз. Мост должен быть виден. Да, вон, открылся. Нет, паровоз перед нас. Ну вот мост уже открылся. Я же не ходила. Вот теперь уже знакомые места. Я там с ней юношу молодого зацепила. Нужно беседу. Я говорю, а хотите туда забраться? Я говорю, нет, туда я не хочу забраться. Паровоз. И кто его меня спускать с него будет? Так вот это выглядит. Раз. И вроде берег какой-то. Все равно мы близко не подошли. Оказывается, нейтринный телескоп-то прям здесь. Нейтринный телескоп, 3 известных мировых, американский, австралийский, новозеландский, 3-й вот полигон здесь на Байкале, всемирно известный, изучает нейтрино, мельчайшую частицу, которая нас пронизывает. Надо же, мы Ее были- не ловит, ее просто регистрирует. Да, датчики. Ставят такие шары зимой и летом на глубину и вот изучают эту частицу. Вдруг пригодится, правильно? Там стоят фотоэлектронные умножители, они должны быть защищены от магнитного поля Земли. И вот они мне поручили, Институт ядерных исследований, вот эту задачу, Вот это сделать интересное оборудование место, да. для производства этих Будете экранов. говорить, что я побывал, где мои Да, труды. Вот там, видите, там комфортабельные у них номера. надо же, а я Как это говорится, люди работают, видите, даже не думал, что мы рядом с ними. Обалдеть. У них вся экспедиция в марте, самая сложная работа. Да-да-да. Когда У них как раз ставится на лед. да. А дорог нет, и идут дороги с Байкальска у них. Как бы трасса идет. То есть это здесь Всё вообще так, да. здорово. Классно. Видите, ваш труд здесь. Вот Да, это прикольно, обалденно, да? ага. Что мы здесь, на этом месте. Вот приколы одни. А то они все рассказывают на Байкале, а для меня это было так далеко, где-то там. Ну вот. А теперь мы вот прям рядышком совсем были. Буквально здорово. там километра 3. Буквально в 3 километрах. Обалдеть. Вообще, конечно, Байкал такой, тут такие контрасты. Тут вообще уже теперь совсем другая погода, прохладненько. Опять все затянуло. Там вообще вон одни туманы. В общем, мы покидаем этот берег. А тут опять большой баклан. Теперь у нас дегустация разных чаев. Зачем тут бабе Я сейчас тебе скажу. Я ее заберу. Разные какие-то тут настойки, байкальские травы, дегустация. Натуральные, я смотрю, зернышки. Тут говорят, с собой надо брать куртку теплую и купальник. Даже уже в ту сторону ничего не видно. Движемся.
Байкал удивительный. Как-то здесь все меняется. Вот сейчас вода вообще какая-то желтая стала. Вообще. Вот так вот солнце. Оба, уже исчезла желтая вода почти. Меняется мгновенно все. Открытое море. Там вообще вода другая, аж другого цвета. Туда какая-то серо-синяя. И горизонт виден четко. В общем, зовут пить чай. Тоже такой вид. Игрушки тоже замерзли. Вон все дрожат. Это наша, так сказать, достопримечательность. Кустарник, который растет высоко в горах, экологически чистый. Интересное его свойство называется саган-далян. Ну, это по-бурятски. Тут целая куча всего. Всякие травы, чаи, настойки. Уходим от берега. Резко изменилась вообще погода уже полностью. В общем, здесь на Байкале ничего постоянно не бывает, все быстро меняется. В общем, город контрастов. Мы в самой южной части Байкала. Поэтому мы на середине, просто между двух берегов. Но не на середине Байкала. На баке нахожусь. Тут опять все затянуло, вон там. Там явно уже идут дожди везде. Все побережье. А мы идем вот туда. А вон она и Байкальская нерпа опять. Так, сейчас я ее приближу. Ага, высунулась. Так, и пропала, нырнула. Такой вот он, Байкал, город контрастов. Раз, раз. Хопа. Тут уже вот так. А сюда вообще весело. Темно и мрачно. Офигеть, там дожди, там все затянуло. А тут Совсем другой видочек. Тут проталины на воде. Не, ну надо же тут вот так вот. Как здесь все меняется быстро. Тут город 10 квадратных километров. И на одной стороне города температура может отличаться на 7 градусов от другой стороны.
вот так возьмем под углом, да, чего? Ура! Ура! Вообще. Сейчас так четко прорисовываются очертания гор вот здесь. Ну а там вообще уже. Дожди. Да, на фоне голубого. Как все быстро меняется. Тут дождище уже хлещет вообще. Вот. В общем, мы на корабле идем. А тут такой уже вообще так. Камера уже не настраивается. Да, вот это Байкал. Холодно уже так, довольно. Доехали было гораздо теплее. А я уж тельник одел. Сразу как похолодало-то. Резко. Дождь идет. С утра изнывали от жары. А тут вообще что творится уже. Вообще. Бурун. Стена дождя такая движется просто. Вот такая граница. Да, вот это да, туда хлещет. Надо же. Так вот мы движемся. Красотища. Не хотелось бы. Приближаемся мы к этому. И она так идет, так, хоба. Раз, и тут кончилось. Значит, здесь Лапа. Все, дождь дошел и до нас. Потемнело, похолодало. Уф. И покапало. Вещи можешь туда занести. Чьи вещи-то? Сейчас. В общем, тут уже хлещет дождь. Все уже тут промокает капитально. В общем, тут весело теперь. Ва! Куда? Давайте в кубок зайдем, посмотрите, все мокрое. Сейчас были мокрые. Да, заходите.
В ту сторону снять, наверное, забрызгается камера. У меня уже все штаны мокрые. Так, ну давайте уже сам. Шкафу-то весь мокрый уже. Тут уж не покажешь. О, молния сверкает. Очень весело. Да, вообще не видать. Дождь прошел, ушел туда, видно, вправо. А, и сзади он остался. В сторону вот такой вид. До берега недалеко. А тут такой вид теперь. Вода теперь вообще темная. Четко виден горизонт. А, ну вон дождь-то сзади. Вон он теперь. То горизонта не видно было, а теперь горизонт четкий прям. Ой, молния там сверкает еще. Вот такая она, суровая красота Байкала. А тут наша бухта. Такой запах воды. А там гроза. Снимают фильм. А про что? На Байкал 3. Смотрели фильм? Нет. Вот посмотрите, первая, вторая часть, это третья сейчас снимается. Фильм Байкал. Наши иркутские снимают. Нет, я их вообще не видел, этот фильм. Смотреть. Про что? Ходим в бухту. Цин, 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 цин. Учебная тревога. Тревога сыграна для прохождения узкости. Заходим в бухту. А тут тишина, спокойствие. Будем швартоваться. Баковым на бак, ютовым на ют, шкафутом правого левого борта на левый шкафут. Аврал. Все, пришвартовались. Задача боцмана обеспечить швартовку. Крепить кормовой.
Теперь задача подтянуть корабль. Все, отдать Вашего. Вот трап. Ну трапа не будет. Будем выгружаться там. Ой, долочки. Так, ну что, выходим? Выходите, вы привычные? Дайте руку. Спасибо. Да, наша прекрасная экскурсия на этом закончена. Сегодняшний. Сегодня мы второй день на Байкале. Бортовую сеть теперь подключить, бортовое питание. Вот он наш автобус. И очень мы вовремя. Потому что опять пошел дождь. Так, а тут Байкал. Вся наша компания. И раз без шапки буду. Но мы запутаемся в какой-то день. Один чаще. Вот так. Это понедельник. А як мы всякие взяли? Мы разного набрали. Мы всякие набрали, но хоть раз массануть своих. Хотя бы ради приличия. Топливо. Тут уже дождь хлещет. Просто все льется. Так вот выглядит наша база сейчас. Значит, 7 здесь Тут Китай-город. это Курильский. Мы приобрели ведро клубники. И теперь сейчас у нас стоит задача ее помыть. Может глинтвейн сварить, может клубнику помыть. У нас продолжается праздник. Урожай, да. Вон твой стакан на урожай. Сейчас. Тут, в общем, мы взяли бильярд. Будем тренироваться. А вот еще игры. Они в американку, а мы в русский. Да. Большие шары, мощный удар. Вот. Оба. И почти получилось. А тут не из чего уже. А тут большой баклан для маленькой такой компании. Да, поставили такой огромный стол в таком маленьком помещении. Надо так... Но главное по шарику попасть. Эх, жена тут такую подставу сделала красивую. Ну просто. Спасибо, Оля. Одного обидел, сел уже. Посмотри. Ну, сейчас еще подставим. В общем, у нас тут идет игра в бильярд. Основная игра идет вот здесь, с белыми стаканчиками, вместо желтых шариков. В колпачки играет. Давай. Работают профессионалы практически. Второй раз в жизни увидели бильярд. Раз, два, три. Стоять. По-моему, мы китайцев вводим в заблуждение. Ой.